Виклик про те, що в одному з під'їздів будинку за адресою шосе будівельників 5 відчувається запах диму, не дійшов рятувальникам вночі о 23.30. по приїзді з'ясувалося, горіло у підвалі. В ходе проведения разведки было установлено, что горит мусор в подвальном помещении. Вследствие потом уже от свидетелей стало известно, что жители этого дома сносили просто в подвал свои ненужные вещи и таким образом захламляли подвал. В подвале была использована самодельная проводка, из-за которой получилось короткое замыкание. И искры попали на вот этот вот хлам, и все загорелось. Зачастую случаются такие пожары из-за короткого замыкания. питання, тому що, от, к сожалению, зараз електропроводка вже устаревша, її не міняють. І фінансування немає, і от із-за цього і виходить возгорання. Як зазначають рятувальники, ліквідували пожежу швидко та без жертв. Такі випадки – порушення правил експлуатації підвальних приміщень у місті не поодинокі. Співробітники ДСНС вкотре нагадують, це може мати серйозні наслідки. В подвальных помещениях нельзя складировать, захламлять да, подвальные помещения всякими легко воспламеняющимися жидкостями, горючими материалами. Ну, люди как-то не, не слушают эти советы и как бы поэтому случается вот возгорания часто. Мы предупреждаем проводим профилактическую работу да, там ходим, разносим листовки, раздаем, проводим беседы с людьми, с бабушками, с детьми, да, рассказываем о правилах поведения вот в быту. Уважаемые жители города Севердонецка, соблюдайте правила пожарной безопасности в быту, не используйте самодельные розетки, не используйте неисправные электрические приборы и не оставляйте детей без присмотра.